Еще встречаемся и визбора поем. И попадаем в тон, когда удастся. Но мы не лучники, мы корифеи дартса. Он пел о главном, мы же о своем. Он был большой и мудрый Робин Гуд. А мы прислуживаем по чуть-чуть шерифу. И тот нам платит строго по тарифу, вербуя для иных своих причуд. Мы виноватим потихоньку век, хотя знавали времена похуже. Он был родник, мы черпаем из лужи. Он был не бог, но честный человек. Остались песни, что не по плечу. Как мы не пышься, все великоваты. Они, увы, ни в чем не виноваты. Для наших душ там слишком много чувств. Нет, мы напишем, звоном оглушив, и рифм, и струны голосов точеных. Но это будут песни обреченных. У нас иммунодефицит души. Станции. Несудимый, неиспобедимый, с верой твердой, как атомный гриб, алладины пошли в паладины. Что им лампа и где тот магриб? Что им гурий дальнего рая, если в ближнем, сгорая аду, не сирали владельцы сарая, не любовь предвещает беду? Что им поиск загадочной дверцы, той, где тайна пьянит, как вино? Иноверцы ли, единоверцы? Если рубишь, не все ли равно? Беспощадный, жестокий, упрямый, жизнь, сражение без глупых затей. Аладдинов не ждут дома мамы. Жаль, но не дал мне Аллах детей. Их челмы ослепительно белы, кроме тех, что зеленых уже. Но зияют чернее пробелы не в броне, не в одежде, в душе. В предвкушении кровавой развязки им никак не дожить до седин. Для кого сочиняются сказки? Те, когда мальчик чудной Аладдин. Банальное подражение. Конечно, не весна, но издали похоже, покуда не уйдет унылый серый снег, но ветер мокро бьет по нашей скучной роже и временным часах свой замедляет бег. Ноябрь ж наступил, и роща облетела, и капли на стекло ложатся тяжело, и летнего тепла уже не помнит тело. Но, слава Богу, есть еще твое тепло. Погасим верхний свет, нырнем под одеяло и спустим в унитаз визжащий телефон. Желания просты, а времени так мало. Ты – плоть, ты – страсть, ты – явь, а я – твой странный сон. Спасибо.